Всем привет! Я и сегодня буду снимать Майнкрафт. Ну, вот такой вот у меня мир. Сейчас заберем мой бонусный сундучок. Так, чтобы для начала, чтобы понимать, как я буду развиваться, что мне делать, в какую сторону идти. думаю для первого времени мне нужно хотя бы где-то туда построить но я думаю на этом одном островке лучше ничего не строить думаю поплыву где-то туда ну, думаю да может повезет но вообще было было хорошо найти деревню Да, я Ребята. Какой-то доник. Там сердце. Да. Я нашел деревню. Ребята, я нашел деревню! Офигеть! И что, вангую? Только сказал про деревню, и сразу она появилась. Ну, жители гоняются. Привет. Офигеть. Кузница. Кузница, кузница. Я хочу кузницу. Ну-ка, но. Ну. Я думаю, тут и поселюсь. Так я к кузнице это самое распространенное место, где все живут. Так, и что у нас тут? Железные инструменты. Офигеть, так начал уже так прокачался железная броня, конечно, саженцы дуба, но ничего, я их потом посажу и будет у меня красивое деревья. А Броню сразу, чтобы никто не убил. Ну, у меня ничего страшного. Котик серый. У меня в реальной жизни, жизни, чтобы понимала. У меня такая самая, сиракийская. и если что, звать Молли. Вот, well, смотрите. Ладно, не буду ее лякать. Думаю, надо подивиться, что у нас в деревне есть. Это что у нас за домик? -то ой, ой, случайно у жителя. Так, это у нас. Не знаю, как это называется, но вроде тут вот книга живая. Так. Хм. А ну-ка, она. Опа. О. Это прикол? Еще одна кузница? Чего? Что это за везунчик такой? Может в этой поселиться? Но она на крайней деревне. Но сюда никто не будет ходить. Вот тут я заделаю дыру. Там уголь есть. Было бы хорошо, если бы много железа было. Тут и рыбачить можно. Хм. Ну-ка, ну, а в и кузницы вообще? Железный меч. Обсидиан. Золото. 10 железа. А, и по ножи и ботинки. Эх, жаль, конечно. Но ладно. Думаю, надо облутать всю деревню. Чтобы знать. тут я знаю, что у нас елка, а? Я вам пригодиться. Я колись буду з цього строїти свідом, коли строїти. А, я впомню. Другою з маю робити, глина і... і пережарти глину треба. Переплавити в пічці. думаю, нам надо на ваше время вижу. Ответные грядки. Я же из ни одной грядки не побачил в этой деревне. Это тоже странно. Если тут не могу это то дуже погано. Он там железный голем, его надо будет потом убить. О, страшный. Хе. О! Так, а... О, Овечка упала. Так. Тут я знаю, что ничего не мои будет. Надо вообще переспать. Мучить из деревни. Он думал, что он домик. А, Лишка за человека вышла. Ну, надо, значит, повыше О, все. Установлена точка справна. Думаю, можно будет чуть-чуть картошку собрать. И обратно ее посадить, чтобы меня потом не убили. Ну и думаю, пшени... не. По хорошему бы и собрать, но не, не, надо. Так. так, надо решить, что будем делать. Зараз пойти в шахту по бугиле, по железу. Ой, ой, именно тоже мало ежи. Осталось бегать не сможу. А ще що у мене є поїжджатися? Дуже мало всього. У мене тільки є хліб, яблуко, м'ясо і риба. Я думаю, я думаю, на рибу. І це рубарані. Если что, не обращайтесь, что я такие... Не знаю, как это назвать. Но я люблю тоже шуты, там подшучивать. Думаю, надо идти из этой деревни. Тут думаю, ничего, мы не найдем. Бо тут ізумрудів нема, а як торгувати з ціни. Ну, думаю, меч на смерть Лінстаної нам не дуже треба за 20 ізумрудів. І за 36 ізумрудов, коли буде під майстер. Думаю, нам не дуже треба буде 36 коло, Коли я можу взяти і забрати коло коло туди. Так, надо писта и класс отправляется уже. Да, мне не надо и а надо переспать и Забирай, и пусть И давайте тут. А, что а. я не, не можно спать жалко, жалко. Ой. Житель, ну, будь ласка. Ну, -а -а. вот так вот срублю. Дай кровать. у жителя позы спания сегодня. Ну, он ну, и так каждый день спал, и так что. Думаю, им не дуже обидно. Разрубить можно по одному, а так просто вниз прокопаться. Надо поставить точку если еще в деревне сразу. Где я кровать поставлю. Тут, наверное, не надо. Мне надо в доме. Дом. Надо в кровати. Здесь в доме. Поставлю. Все. Можно идти. І якщо помру, буде не страшно. Я шо шушоуше включу в сохранении інвентаря. Кому інтересно, чого я не боюсь смерті. І думаю можна просто копатися і якось знайдем шахту. А нам думаю, десь на мінусову надо. Ну, либо на 14. Ну, чаще всього мені зустрічались алмази на. минусовый, не помню, какой який... ну, уровень, конечно, прям именно. Но здесь 40, либо 20. Я куда-то впервые все пов... А, нет. Так, копаем дальше. Может, повозил какие-то железу попадается. Здесь он уже идет минусовая высота. Не постанова, я говорю, я нашел алмаз. Сколько их тут? -то? О, я, я уже не заметил. Ну-ка. Два алмаза. Четыре. Видишь, всего на скейте хватит. Пять. Шесть. Можно будет выкинуть у цей гриф. Здравствуйте, що мені не тільки на убату немає. Так, выбираем. Я думаю, забрать родстоун будет... дальше не будем. Ну, нашему не родстоун, в принципе. Здесь на минус 2. Нет, минус 14, то спустимся. О, вот и железо нашел. Железо нам тоже понадобится. Так, ого! Я так довго записую ролик уже. Надо буде, думаю, ще дві минутки запишем. І все. Буде завтра ще буде завтра ролик. І буде ролик післязавтра, бо десь буду пока, мабуть, регулярно кожен день записувати. А там, Я, як піде, думаю, буду записувати десь день, через два, а може раз в неділю. Раз неделю. може більше, може менше. Так яка у нас 12-та. Нам надо, як мінімум... О, 14. Ну, будемо далі копатися. Власне, я не йде на лаву. Я граю без звука, щоб вам було мене чутно. Ну, думаю, далі мана... Будет чуть прокопаться. Только у меня нема угля. Ну, мне надо будет уголь. А где его? Хотя, в деревне, но как я помру? Можно, конечно, простроиться. Но а хотя, не, не получится. Блин. Что же сделать? Так, ну... Походу делал Думаю, вы здесь монстры. Ну, я попробую, чтобы они не убили. Но получится ли у меня? Так, надо блоки выкинуть, а то блоки забагато. Надо все выкинуть, чтобы не засорять инвентарь ничего не видно, правда. Хм. Так, тут ничего не Хм. Странно. Я думал, тут будет. Хоть... Так, что -то я топлю? Лазурит. <социлляет> <силляет> Лазурит мне в дальнейшем понадобится для червания. Еще за лазуриту может хватит здесь. Алмазы там. А может и еще что-то. С туда надо все выкинуть. Так, С, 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 С. Думаю, шерсть мне не надо. С мне не надо, палка мне не надо. И думаю, все. Видео, короче, буду заканчивать уже. Всем пока. С вами был Лонер. Всем... Всем пока.